Здравствуйте! Сегодня мы покажем вам метод мозгового штурма под названием метод 635. Данный метод подходит в тех случаях, когда вам нужно найти решение инновационного характера от малой группы. Почему же именно число 635? Данное число символизирует 6 участников процесса, которые в течение 5 минут будут находить 3 решения задачи. Каждое решение записывается, потом они передаются по часовой стрелке, после чего каждый участник иметь также 5 минут, чтобы поанализировать, дополнить или опровергнуть, а также записать 3 новых варианта решения задачи. В идеальном случае мы за 30 минут получим новых 108 вариантов решения задачи. Плюсом данного метода является то, что за короткий промежуток времени мы получим много решений задачи. Но заводка заключается в том, что не каждый может за три минуты справиться с поставленной задачей. И даже на первом этапе у нас могут получиться похожие варианты решения задачи, так как более вероятные идеи приходят многим участникам процесса. Нам необходимо выбрать тему для курсовой работы. Каждый из вас должен написать три варианта решения проблемы за 5 минут. После чего мы выберем наиболее подходящий вариант. Давайте начнем. Итак, передаем листочки. Все закончили оценивать. Передаем листочки. у всех свои листочки. Озвучите идею, которая набрала больше всего плюсов. Начнем с меня. Программа для химических расчетов. Разработать свой компилятор. Написать сайт для турагентства. Написать программу для решения экономических задач. Усовершенствовать КС онлайн. Разработать идею для отправки людей на орбиту Марса. Как вы видите, при помощи данного метода мы отсели все неподходящие варианты. Спасибо за внимание. С вами была группа 141.